Друзья, и снова всем привет, и, наверное, я бы сказал, так, долгожданное видео для многих моих подписчиков. Сегодня я хочу вам показать свою музыку бюджетного варианта, который я приобрел в свою машину. Корпус, вы, может быть, помните этот корпус на 70 литров, закрытый. Он четко подошел вот под этот динамик. Динамик Machete 15 D4. Усилитель кальцелевский на 1,5 киловатта. Будет играть 2 Ома. То есть наша пятнашка, она двухкатушечная, и две катушки по 4 Ома. Я соединил их параллельно, будет играть в 2 Ома. Усилитель я под него настроил. Также, ребят, конечно, можно сделать без проблем под него корпус. То есть я рассчитал под него корпус. Если сделать с портом, то он будет на 120 литров объемом и порт с настройкой 32 Гц. Но пока я ставлю закрытый тип ящик. Почему? Потому что мне очень понравилось, как он звучит. Такой глубокий низкий бас, и он не чувствует себя ущемленно. Так что, ребят, давайте сейчас оттестируем его. Ну что, ребят, я очень доволен бюджетным вариантом. Отличный сабвуфер, отличный усилитель, все отлично играет. Очень такой насыщенный глубокий бас. В том же коробе на 70 литров он ведет себя не ущемленно никак. Можно же сделать в дальнейшем короб на 120 литров с портом, с настройкой на 32 Гц. А так, в принципе, и так отлично. Ну что, я надеюсь, вам понравилось видео. Если вам понравилось видео, то не забываем ставить лайки, подписываться на канал, делиться видео с друзьями и жать колокольчик под видео. Ну все, друзья, всем до новых встреч.